ОРВИ– распространенное заболевание, которое часто сопровождается образованием вязкой, плохо отделяемой мокроты. Кашель при ОРВИ является защитным рефлексом. Обычно в норме выводится до 10 мл мокроты. Когда в организм попадает вирусная инфекция, начинает более активно вырабатываться густая слизь. Первые дни заболевания слизь густая и плохо отходит, поэтому мы воспринимаем это как сухой кашель.